Всем привет из солнечного Шанхая. И я вас обманула, потому что сегодня вообще не солнечно, и в последнюю неделю какой-то апокалипсис погоды. Жарко, душно, нет солнца, из-за этого нет сил, постоянно болит голова. Я вообще не знаю, как я пережила последнюю неделю. Итак, о чем же сегодняшнее видео? У меня там кто-то оставил комментарий по поводу того, стоит ли вообще инвестировать в Китай, если он не такой, как раньше. Сейчас мы с вами рассмотрим все за и против, и сами решите для себя, а стоит или не стоит, потому что это все очень субъективно. Обязательно смотрите это видео, не забывайте подписываться, только 30% из вас на меня подписано, остальные 70% я вас вижу. Итак, поехали. Внимание! Все, что я буду рассказывать в этом видео, я буду опираться только на свой собственный опыт. И если у кого-то другая мотивация, другая ситуация и другие мысли на этот счет, обязательно делитесь, но я никого не призываю к тому, что да, я действительно уже пережил свое, и сюда не стоит ехать, либо наоборот, сюда стоит ехать. Поделитесь своими мыслями в комментариях. Во-первых, в последнее время очень много было изменений, но все изменения коснулись только образовательной сферы. То есть, если вы работаете учителем либо в образовательной сфере, тогда есть возможность, что вас это затронет. Вышло несколько законов. Первый закон, запрещающий детям, которые ходят в школу, заниматься в субботу и воскресенье, а это хлеб всех тренинг-центров. Соответственно, это повлекло за собой очень много последствий. Пытаюсь зайти в парк, для этого нужно показать зеленый код и проверить температуру. А вы скучали по танцующим бабушкам и дедушкам? Надеюсь, что да. Как вы уже поняли, многие тренинг-центры просто закрылись. Очень часто приходили такие сообщения, что девочки, мой босс пропал, сейчас у меня проблемы с визой, мой тренинг-центр закрылся, неважно, какая это большая либо маленькая сеть. Многие пытаются спастись и переквалифицироваться в драму, либо еще в какие-то предметы. Надеюсь, у них это все получится, но это первая полиси, которая просто максимально масштабно сказалась на всех. Эта полиси немного тоже играет на руку тем, кто работает в тренинг-центрах, потому что, да, с одной стороны, есть риск о том, что закроется твой тренинг-центр, но может быть по-другому. Мой молодой человек, он работает в тренинг-центре, и у него прям какое-то сумасшедшее количество классов было до этого полиси, чуть ли не 20. Сейчас у него всего по 3 класса в день, каждый из них длительностью час, но от этого его зарплата не изменилась. То есть, возможно, еще такое. То есть вы работать будете значительно меньше, чем вы работали раньше. Причина, по которой тренинг-центры пытаются переквалифицироваться в драму либо арт, это закон. Закон распространяется только на те предметы, по которым у детей будут выпускные экзамены. Поскольку у детей выпускной экзамен по английскому языку, ходить на английский по выходным они не могут, а вот кружок драмы либо арта в самый раз. Второе полиси. Поехали дальше. Второе полиси больше затронуло нейтивов и тех, кто сидит дома и преподает. Все, кто хочет преподавать онлайн, теперь должны находиться здесь, в Китае, и получить work permit. Разумеется, никто этого делать не хочет, и это очень накладно, потому что все хотят жить в своей стране и преподавать китайским детям. Да-да-да-да. Но хорошая новость заключается в том, что это не коснулось взрослых. То есть, если вы преподаете взрослым, то вроде как у вас никаких проблем нет. Вот мы с вами и подобрались к третьему полюсу, который распространяется лишь на дошкольников. И дело в том, что они не имеют права ходить на дополнительные занятия не только по выходным, но и в будние дни, но лишь на те предметы, по которым будут экзамены. Ну а теперь, когда мы уже в общих чертах знаем, как дела обстоят здесь, давайте поговорим о том, почему же все-таки люди приезжают в Китай. Из-за любви к культуре? Не думаю. Из-за друзей, родственников и так далее? Не думаю. Да, есть такие, но они в меньшинстве. Я думаю, все сюда приезжают из-за уровня жизни и зарплат. Что происходит с зарплатами? Зарплаты выросли просто космически, по крайней мере в Шанхае, там, где я нахожусь, потому что спрос не уменьшился, но учителей стало меньше, поэтому в данном случае, в данной конкретной ситуации учителя выбирают, куда пойти, а не школы выбирают, кого нанять. В данный момент не-нейтивы могут спокойно получать столько же, сколько и нейтивы, а то и больше. Я бы отнесла это к плюсам на данный момент. Итак, один из самых жирных минусов – это виза.
как бы вы ни хотели, но если вы учитель, вас не устроит официально. Хотя есть одна штука, что месяц назад в какой-то там провинции одобрили закон о том, что неnative могут работать там официально учителями. Но похоже, что туда никто не хочет ехать. И это причина, по которой это так произошло. Вообще, с визой очень сложно, очень нервно, и не хватает одного документа, никто не будет ждать. Даже были люди, у которых документы были в процессе, а им все равно не открыли и сказали лететь домой. Еще один плюс – это соотношение рабочих часов и оплаты. Разумеется, дома за такое соотношение вам никто не будет платить такие деньги. Когда вы приходите в детский садик, сидите 3 часа, чилите, ничего не делаете и получаете очень много денег. Просто вообще можно тут не работать и получать деньги. Я понимаю, что у многих, возможно, был очень тяжелый опыт в тренинг-центре. У меня он тоже был, у всех он был, я думаю. Но есть и очень человые места, где люди ничего не делают и получают баснословные деньги. Так что это мы тоже отнесем к плюсам. Там ребята что такое тяжелое тащат. И теперь один очень-очень жирный минус. Один из самых жирных минусов на данный момент – это полиция, потому что если раньше это все решалось очень легко, сейчас из-за маленького количества иностранцев, из-за того, что иностранцев немного, мы все на виду, к сожалению, не все школы. Там чувак спит. Классно ему, наверное. Не все школы, к сожалению, даже если они говорят, что они могут о вас позаботиться, не все могут на самом деле реально позаботиться о своих учителях. У нас через дорогу находятся ясли. И оттуда, по-моему, 3 пакистанцев просто пришли, забрали. У них еще был оверстей, депортировали и еще и заставили штрафы платить. Ну и, как я уже говорила, один из самых жирных плюсов – работу можно найти очень легко. Не вы будете искать работу, а работа будет искать вас. Но с новым полиси я не знаю, как это будет работать. Поскольку я живу в Шанхае, к одному из минусов я бы отнесла дороговизну. То, что тут все очень-очень дорого. Мы снимаем квартиру в центре города за 7000 юаней. Причина, по которой мы снимаем, не потому, что мы зажрались, а потому, что мы работаем в разных концах города с моим молодым человеком. Мы просто вынуждены снимать квартиру именно в этой локации. Я считаю, что очень многие вещи здесь стоят чересчур дорого. В очередной раз задумываешься, а на самом деле твоя высокая зарплата не такая-то и высокая. И последний, но не наименее важный минус – это отсутствие карьерного роста. Да, вы можете вот именно в этой сфере вырасти там до тренера, до менеджера, еще до кого-то, но дальше это все не пойдет, и это все такое нерелевантное в том плане, что, ну да, поедете в Европу, покажете свой опыт, а все так смотрят и скажут, ну как бы ты на самом деле ничего не умеешь. Поэтому если вы реально амбициозны и вы уже переросли этот уровень, я не знаю, как работает модельный бизнес, я не знаю, как работают другие люди, которые здесь делают маникюр, педикюр, я не знаю, сфера красоты, есть ли у них карьерный рост, есть ли у них перспективы, есть ли у них бонусы, плюшки. Но я знаю одно, если у вас реально есть какие-то амбиции, и вы уже переросли вот этот Apple Table Cat, то, мне кажется, не стоит сюда возвращаться, а стоит пробовать что-то новое, какую-то новую страну. Я думаю, это одна из причин, по которой я решила уехать из Китая. Потому что мне захотелось, открыть что-то свое, попробовать что-то новое, и вообще посмотреть, а что я могу за пределами Китая. Зашла в чье-то комьюнити, смотрю. Итак, ребятки, каков итог? Все зависит только от ваших целей. Стоит ли инвестировать в эту поездку в Китай или нет, потому что, действительно, и карантин, билеты, и все остальное очень дорого стоит. Какие цели вы преследуете, если вы хотите заработать. Опять же, не забывайте, что тут все дорого. И да, как бы здесь есть очень много работы, но нет роста. Я надеюсь, это видео было полезным для вас. Если есть еще какие-то вопросы, на которые вам нужно будет ответить, обязательно пишите под видео. И рассказывайте про свой опыт, зачем вы хотите поехать в Китай, или не хотите, и какие ваши мысли на этот счет. Я желаю вам успехов и до скорой встречи!